вами? У вас что-нибудь случилось? Идемте отсюда, вы совсем промокли. Идемте. Прошу вас. Очень вам благодарна, но мне бы хотелось побыть одной. Нет, я вас здесь не оставлю. Мой дом в 2 шагах отсюда. Затопим камин. Согреетесь. Нет, спасибо, не беспокойтесь. Я возьму такси. В такую погоду трудно найти такси. Идемте, не упрямьтесь. Может, вы хотите с молоком? Нет, благодарю. Я предпочитаю черный кофе. Прошу. Немножко великовато. Выпейте, это вас взбодрит. Что вы делали на улице в такой поздний час? Мне просто нравится гулять под дождем. Свет погас во всем городе. Гроза кончится, зажгут. Как вас зовут? Лаура, только, пожалуйста, не говори мне вы. А мое имя? Я знаю, тебя зовут Рафаэль. Я не ясновидящая, не волнуйся. На твоей двери висит табличка, я ее прочла. Был момент, когда мне казалось, что все происходит во сне. И наша встреча, и наш разговор. А теперь мне кажется, что все это уже было в моей жизни. Значит, ты знаешь, что произойдет дальше? Нет. Знаю, что кончится гроза, зажжется свет. Больше я ничего не знаю. Где ты работаешь, Рафаэль? Я певец. Вечерами пою в клубе. Лаура. Мне нравится имя Лаура. Я рада. А твои пластинки у тебя есть? Пока еще нет. Я как раз готовлю несколько песен для записи. Мне очень хочется тебя послушать, Рафаэль. Я посвящу тебе песню, которая будет называться «Об одном видении на мосту». Я тебя напугала? Ну что ты. Я ведь тебе только что сказала о своем впечатлении, что ты уже однажды была в моей жизни. И поэтому я ничему не удивился. Так было и в прошлый раз. Я уверена, что ты хорошо поешь. Пока об этом еще рано говорить. Но это цель моей жизни. Хочу петь на сцене, выступать по телевидению, гастролировать по всему миру. Куда ты так торопишься? Не знаю, но мне хотелось забраться на такую вершину, откуда бы мир выглядел маленьким. И я приложу все свои силы, чтобы мечта моего детства стала реальностью. Стоит ли на это растрачивать свою жизнь? Она слишком коротка, Рафаэль. Лаура, могу я для тебя что-нибудь сделать? Ты и так для меня слишком много сделал. Я провела приятные минуты в твоем доме. Ты живешь один? Да, один. И в одиночестве мечтаешь о своей вершине. Напрасно ты смеешься надо мной. Я добьюсь своего. Меня пугает такая одержимость. Какое у тебя странное выражение глаз. Отчего? Так. Ты где-нибудь работаешь? Или учишься? Я работаю. Нравится? Да. Очень нравится. Хочешь ее взять? Только не сегодня. Я возьму ее в следующий раз. Prefiero llevármelo otro día. Завтра.
завтра. Ты знаешь, Рафаэль, у меня такое же ощущение, что и у тебя. Ты о чем? О том, что эта встреча уже была в моей жизни. Только я знаю, что произойдет дальше. Надеюсь, ты мне расскажешь? Ни за что. Я никому не выдаю своих секретов. Но в той истории говорится, что мы будем встречаться. В той истории говорится, что я буду вспоминать о тебе, когда захочу погулять под дождем. Когда захочу увидеть огонь в камине. Когда захочу, чтобы мне подарили куклу. Toma, toma, para que te acuerdes de mí cuando mañana estés sola. Toma, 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 tenlo siempre cerca de ti, como si fuera tu sombra. Es un simple regalo, es un detalle de amor, un muñequito de trapo. Míralo, cuídalo, bésalo, llévalo dentro de tu corazón. Pero toma, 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 esto lo compré para ti, pero ni habla ni llora. Toma, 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 sé que a ti te hará muy feliz, con eso tengo de sobra.